Так, надо там вот здесь вот поставить, еще вот здесь вот поставить. Вот сюда прикрутить болтик. И, ну, в принципе, готово мое изобретение. О, привет, пацан. Опа, а что это мы тут делаем? Вот он, это энергозаряд. Ветер дует, лопасти крутятся, лампочка горит. Ну слушайте, давайте его протестируем хотя бы на улице. Это, конечно, ветер есть. Давайте, чё? Блин, капец, лопасти не крутятся. Потому что ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка не горит. Все. О, здорово. А что там делаете? Да тут ботан построил специальную штуку уже. Когда ветер дует, то тогда ветер дует, лопасти крутятся и лампочка горит. Называется это энергозаряд. Слушайте, может, хоть без ветра обойдемся? Подождите, у меня там где-то в сумке лежало масло. Минутку, сейчас. О, нашел. Итак, одну капельку. Что-то как-то плохо проработал это энергозаряд. Потому что этот энергозаряд работает лишь 5 секунд. Это там капельку масла добавляю. Подождите, сейчас я еще одно изобретение сделаю, только никуда не уходите. Ну и что там он опять изобретет? Хрен его знает. Вот, построил себе новый энергозаряд, но теперь никогда ветер дует, а когда светит солнце. Нет, с энергозарядом, который там ветер дует, когда светит солнце, была плохая идея. Плохой механик. Он должен работать, когда темно, а не когда светит солнце. Да вы издеваетесь или чё? Ночью все должны спать. Ну тогда нам надо использовать какой-нибудь ночной источник энергии. Ну, тогда мы зайдем к двоечнику в его небольшой такой домик. Потому что он так храпит, что аж стены трясутся, капец. И он даже мне не дает спокойно поспать. Я постоянно говорю, не храпи, в конце концов. Так это же гениально! Это же мощный источник энергии! Ой, чё? Ну, погнали! Да! Есть! Горит! Блин, невозможно. Наконец-то он работает. Что такое? Тут спать. Никто, спи, все спокойно.